Привет всем! Рада видеть вас на своем канале. И в этом видео я вам покажу, как вязать вот такую вот, смотрите, какая классная резинка. Она плотная, она пушистая и выглядит абсолютно одинаково. Что с одной, что с другой стороны. Здесь такие елочки, паркетины. Смотрите, какая. И какая она толстенькая. Эта резинка на самом деле связана из довольно тонкой нитки, но вот за счет особой вязки она становится очень объемной, очень плотной. Шикарно выглядит, что с лицевой, что с изнаночной. Здесь обе стороны абсолютно одинаковые. Плотная, теплая. Насчет упругости, вот я не скажу, что она сильно какая-то упругая, но все равно. Эта резинка представляет из себя модификацию резинки 1 на 1. И для ее создания можно использовать как нечетное число петель, можно использовать и четное число петель. Набираете любое, как вам нужно. Нужны петли симметрии, значит используйте нечетное. Не нужны петли симметрии, то значит набирайте четное число петель. Я набрала 16 петель. Спицы здесь у меня довольно толстые. Видно, насколько спицы толще самой пряжи. Спицы 4 миллиметра, ну а пряжа все та же самая, такая вот тоненькая белая акриловая пряжа. То есть я рекомендую к этой плотной резинке брать номер спиц несколько больше, чем вы берете, например, для вязания лицевой глади или чем рекомендовано на самой пряже. Итак, первый ряд. Сначала я сделаю фабричный набор для этой резиночки. Можно вязать от классического, но просто первые ряды тогда не очень хорошо смотрятся, не очень красиво выливаются. Я вам в конце видео покажу, как вливается фабричный набор в эту резинку. Итак, делаю простой фабричный набор. Первую снимаю, следующая изнаночная, следующая лицевая, опять следующая изнаночная, следующая лицевая. Первый ряд этого фабричного набора я вяжу 1 лицевая, 1 изнаночная. Первый ряд готов, последнюю кромочную я делаю лицевой, можете делать ее так, как вы привыкли. Итак, теперь сам фабричный набор. Первую петлю снимаю, дальше смотрю, по рисунку у меня идет изнаночная петля, ее провязываю изнаночной, изнаночной я провязываю классикой. Дальше идет лицевая. Лицевую петлю я сначала снимаю вот таким вот захватом из-под низу и переворачиваю. Возвращаю лицевую петлю на левую спицу и провязываю лицевой. Дальше опять изнаночную, ее просто провязываю. Лицевую подхватываю из-под низу, возвращаю на левую спицу и провязываю лицевой. Изнаночную просто провязываю изнаночной. Опять лицевую подхватываю из-под низу и провязываю лицевой, а изнаночную провязываю изнаночной. Лицевую из-под низа и вяжу лицевой, изнаночную, изнаночной, опять лицевую из-под низа, провязываю ее лицевой, изнаночную вяжу изнаночной, лицевую из-под низа, провязываю лицевой, изнаночную провязываю изнаночной, опять лицевая из-под низа, ее провязываю лицевой, последнюю петлю, это кромочная, ее вяжу лицевой. Вот готов фабричный набор. Можно использовать любой. Я вот для примера показала самый быстрый. Можно взять итальянский, можно взять с контрастной ниткой, как бы все здесь подойдет. Эта резинка очень красиво смотрится именно на фабричном наборе. Повторю еще раз, на классическом мне не понравилось, как она смотрится. И дальше перехожу к вязанию первого ряда этой уже резинки. Вообще эта резинка вяжется в один ряд. Здесь что лицевой, что изнаночный будут вязаться одинаково. Единственный момент, у этой резинки есть несколько установочных рядов. Итак, сначала нужно сделать фабричный набор и дальше первый установочный ряд. Кромочную снимаю не провязанной, изнаночную провязываю изнаночной классической. Да? Дальше по рисунку у меня идет лицевая. Я подхватываю петлю из нижнего ряда, ставлю ее на левую спицу и провязываю эту петлю из нижнего ряда лицевой.
А текущую петлю, она лицевая, я ее снимаю тоже как лицевую. Это принципиальный момент. Видите, эти две петли, получается, смотрят друг на друга. Они вот так вот как бы сливаются, да? Они одна обращена к другой. Дальше идет изнаночная. Изнаночную провязываю изнаночной. Снова лицевая. Подхватываю нижнюю петлю, ставлю ее на левую спицу, провязываю лицевой и текущую петлю переснимаю как лицевую. Изнаночная. И опять петлю из нижнего ряда, провязываю лицевую и текущую петлю снимаю как лицевую. Изнаночную провязываю изнаночную. Я думаю, это понятно. Работаю так до конца ряда. Чередую два вида вот этих петель. Да? Лицевая из нижнего ряда, текущую лицевую снимаю как лицевую, изнаночная. Опять лицевая из нижнего ряда, текущую петлю снимаю как лицевую, изнаночную, да, и последняя лицевая. Лицевая из нижнего ряда, текущую лицевую снимаю и изнаночную. Все, первый установочный ряд на этом закончен. Следующий установочный ряд, точнее следующий уже основной ряд, этот ряд мы будем повторять дальше на нужную высоту резиночки. Итак, кромочную снимаю не провязанной, дальше 2 петли, которые стоят рядом, да? Эти 2 петли провязываю вместе изнаночной, классической, а дальше опять лицевая, и эту лицевую опять подхватываю из нижнего ряда петлю, ставлю на левую спицу, провязываю лицевой, текущую лицевую снимаю как лицевую, опять 2 вместе изнаночной, и опять лицевая петля из нижнего ряда, текущую лицевую снимаю как лицевую, 2 вместе изнаночной, и опять лицевая из нижнего ряда, текущую лицевую снимаю как лицевую и изнаночная, 2 вместе изнаночные, опять лицевая из нижнего ряда. Смотрите, что значит петлю снять как лицевую. Надо было в самом начале это, конечно, сказать. Но смотрите, изнаночную мы снимаем вот так, да, как изнаночную, потому что изнаночную мы вяжем вот с этой стороны. Лицевую мы снимаем вот так, потому что лицевую мы вяжем с этой стороны, да, с лицевой. Вот поэтому снять как лицевую, это значит завести спицу вот так и снять петлю. И видите, она меняет свою ориентацию на спице, она переворачивается как бы. 2 вместе изнаночной, да? Опять лицевую из нижнего ряда снимаю как лицевую, 2 вместе изнаночной, лицевую из нижнего ряда, 2 вместе изнаночной, и последняя петля лицевая из нижнего ряда, 2 снимаю как лицевую и кромочную провязываю лицевой. Вот один как бы основной ряд этой резинки уже готов. И дальше продолжаю повторять этот ряд снова и снова, да? Давайте еще раз провяжем этот ряд. Кромочную снимаю, 2 вместе изнаночной, опять. Вот она, петля теперь предыдущего ряда. Накидываю ее на левую спицу, провязываю лицевой. Текущую лицевую снимаю как лицевую, 2 вместе изнаночной. Вот опять петля из нижнего, так, из нижнего ряда, провязываю лицевой, снимаю как лицевую, 2 вместе изнаночной, и опять петля из нижнего ряда, снимаю как лицевую, 2 вместе изнаночной, петля из нижнего ряда, снимаю, 2 вместе изнаночной, опять лицевая из нижнего ряда,
Снимаю 2 вместе изнаночной. И опять лицевая из нижнего ряда, 2 вместе изнаночной. Опять лицевая из нижнего ряда, снимаю и кромочная. Вот уже вырисовывается рисунок, видите, она, вот эта вот лицевая петля становится скрещенной. И вот с этой стороны то же самое. И продолжаю повторять этот ряд на нужную высоту. Здесь дальше петля из нижнего ряда, она становится все больше и больше, как бы ее дальше уже легко цеплять, и ее хорошо видно. То есть самое сложное подцепить вот эту вот петлю из нижнего ряда на самых первых рядах. Вот когда уже вяжутся большие ряды, тогда эта петля уже становится такой толстенькой, пухленькой, и там уже подцеплять ее легко. Вот видно, да, она вот скрещенная. Подцепляю ее, накидываю, провязываю, эту снимаю. Вот опять она скрещенная, подцепляю ее, накидываю, снимаю 2 вместе. Вот она скрещенная, провязываю, снимаю 2 вместе и опять подцепляю, провязываю, снимаю 2 вместе. Ну и последняя лицевая в этом ряду. И последняя лицевая кромочная. Вот. Я провяжу несколько рядов и покажу вам, как смотрится этот узор на таком наборе. Вот я связала небольшой образец, да, обе стороны этой резиночки здесь одинаковые. И вот смотрите, он, этот фабричный набор. Как получается, из фабричного края выходят вот эти вот елочки, что с одной, что с другой стороны. Разница, конечно, немножко есть между лицом и изнанкой, но в принципе выглядит все абсолютно одинаково. А вот тот же самый узор, образец побольше. Смотрите, здесь я тоже сделала фабричный набор, лицо, изнанка, но здесь я первые установочные ряды вязала скрещенными направо, исключительно для эксперимента, потому что сами елочки, как видно, скрещены направо. Ну вот здесь вот видно, когда идет вот эта длинная петля, что она скрещивается, вот она. Видите, она скрещенная, она скрещивается направо. И поэтому я хотела, чтобы эти елочки, пышные елочки, гармонично выходили из скрещенных направо обычных петель. Но, к сожалению, без установочных петель такой узор не свяжется, потому что просто неоткуда брать вот эту вот петлю предыдущего ряда, если этого предыдущего ряда нет, да, здесь все логично. И вот я сделала скрещенные направо установочные петли, все то же самый установочный ряд, просто вязала петли скрещенными. И дальше пошла вязать вот эти елочки. Вот смотрите, что получилось. Здесь как бы тоненькие скрещенные петли, и дальше они идут такие пышные, что с лица, что с изнанки. Допустим, если продолжить вязать дальше, это может быть шарф. Он очень плотный будет, очень теплый, несмотря на то, что пряжа-то тонкая вообще-то у меня. Это довольно тонкая пряжа, мне кажется, больше 300 метров на 100 грамм. Я считаю такую пряжу тонкой, но получается очень плотное, очень теплое изделие и очень красивое. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Если это так, не забудьте про свои лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Если что-то было непонятно, задавайте вопросы в комментариях. Спасибо за внимание. Пока-пока.